Иду на базар. Ветер страшный. Ну, дождь как бы моросит, ну, непонятно. Но ветер, порывы такие, что прямо аж у меня в спину подгоняло. Гляньте, как все изменилось. Какая вчера была погода, и что сегодня. Ну, на базар надо, а я даже проспала. На базар нет, даже кофе не попила, бегу, потому что я же заказывала у девочки ролик. Сколько листьев. Вчера столько не было, сколько насыпала. Но ветер, конечно, очень сильный. Порывы не знаю сколько метров в секунду. А по прогнозу чуть попозже будет еще сильнее ветер. Штормовое у нас. Эти ветки валяются. Ну все, бегу. Одни ветки валяются. Наш базарчик. Эта девочка с сушкой яблочной торгует. Фух, я дома. Сумку еле дотянула. Такая тяжелая. Там вроде ничего и нет. Сейчас покажу, что я купила. Ну, в общем, на улице такой ветер. Я такого ветра еще не слышала. Просто гудит. Я думала, что какая-то установка стоит, работает. Такой гул. Ужас. И туда шла, там как бы ветер у меня идет в спину нормально, а обратно у меня капюшон, все назад, все тут развеялось, но ветер очень сильный, прямо, ну буря, настоящая буря. Прежде чем показать свои покупки, хочу показать, смотрите, насколько вырос. Ох, какой, и этот, и уже и этот начал расти. Ну, я не знаю, может, они по ночам растут, или так быстро, но просто, ну, на глазах мои орхидеечки. Ну что, показываю, что я купила. Зашла в наш магазинчик Мерси. Я когда-то у меня на канале есть этот магазинчик. Там всевозможные восточные сладости, там, ну, хорошая там продукция. Я вчера захожу, они получили товар. И лежит бразильский орех уже в остатке. И цена 450 гривен. Но я такой цены еще просто нигде не видела. Видела 600, 650. Но чтоб было 450, не видела. Смотрите. Шикарный. Сейчас я его замочу. И буду по утрам по одному орешку кушать. И у них же купила вот эти вот, как польские сосиски, как Славик говорит, они без мяса, они безвредные. Но пишется, что это куриные, но они такие вкусные, что их даже сырые кушаешь, и они очень вкусные. Так, что еще? На рынке купила теплые носки. Смотрю, у меня там уже прохудились. 2 пары купила носочков тепленьких. Так, купила сливу у этого нашего продавца. Он, кстати, Славочка, он про тебя спрашивал. Говорит, ну что там, він ще не собирается ехать? Я говорю, да ще не. Вот такие вот сливки. Ну, может, на пирожок, может, просто так покушать. Ну, хорошие сливки. Так, и у него же купила груши. Пришла, смотрю, а у него лежат груши, и там начала выбирать. Одна припорченная, вторая припорченная. Я говорю, что это, у вас уже остатки? А он говорит мне, а ты еще куда-то пойдешь? Я говорю, ну да, я ж бегу за кролем, проспала. Вот. А он говорит, ну будешь возвращаться, и я, говорит, тебе дам. Я говорю, хорошо. Ну я кроль взяла и назад, а он мне говорит, ну сейчас, подожди, вытащил целый ящик, говорит, выбирай. И я вот это выбрала, вот такую вот грушку. Она у него по 50 гривен. Так. Ага, еще не все. Вот что я еще купила. Я еще купила, так захотелось, вот, чего нет, того хочется. А то, что есть, ой, волосы, ужас. Купила 2 огурчика соленых. Ну, так захотелось соленого огурчика. Просто пюре картошечка, соленый огурчик. Ну и кроля купила. Единственное, Славика нет. И как мне сейчас с ним бороться, с этим кролем, надо вот это вот отрезать эти ножки. В общем, что-то сейчас буду думать. Вот такие мои покупки.
Моя Динуся пришла, проснулась. Она тоже долго спит. Мы с ней одинаково. Ну, еще такая погода. Да, моя солнышко, да. Да, моя лапочка. Динуся. Динуся, ты покушала уже? Да? Покушала, нет? Моя лапочка. Моя красавишна. Вот так она любит. А потом она еще сейчас будет... Ай, мне больно когтями! Она еще потом поднимается по мне на самый верх. Это у нее есть такое. Так, идем. Не надо, не надо. Ну больно же. Я ж тебе только стригла ногтики. Что опять уже? Ну я же не могу их сильно тебе состригать. Моя девочка. Мою красавицу. Идем покажем, какая у нас там на улице погодка. Идем? Идем. Уже на клене почти листьев не осталось. Но ветер, конечно, очень сильный. Но у нас еще здесь с этой стороны как-то дома как-то не так. А вот с нашего парадного, когда заходишь, там такой прямо вой стоит. Ну, я вам сейчас приближу. Гляньте, как шатаются верхушки сосны в лесочке. А тут просто ветер очень сильный. И вот я сюда шла, как по ходу ветра, меня поддувало, я бегом-бегом дошла, а обратно прямо останавливает. А гляньте, как тучи быстро бегут. Бегут тучи, черные такие. Прям бегом. Открыла окно, слышно, как ветер гудит. Слышите? Там все такое, как в каком-то фильме ужасов. Вау. Так, все, закрываем. Аж запотел сразу окно, запотело. Что, девочка, что? И ты сюда. Ну ты как ниточка с иголочкой, да, и куда я, туда и ты. Ну посмотри, что там на улице делается. Ой, что там такое? Что там? Смотри, какой ветер. Смотри, как раздувает все. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, как все раздувает. Моя лапуся, моя лапуся. Я знаю, что ты хочешь. Я знаю, что ты хочешь. Значит, у нее ритуал. Каждое утро, когда я пью кофе, а потом она меня зовет, ей нужно, чтобы на меня сверху залезть и немножко полежать. Вот тогда она спокойная. На меня хочешь? Ну давай, прыгай. Давай, прыгай. Давай. Вот так. Вот так мы и ходим. Вот так мы с ней и дружим. Хвост подняла. Хвост опусти, некрасиво. В общем, я вам показала нашу улицу. Ой, какой ужас. Просто какой кошмар. Ну и кто-то по такому ветру пойдет гулять. Ну с собачками понятно. Тут никуда не денешься. С ними надо выходить. А если так вот, так ни за что. Ладно, пошла пить кофе, потому что я сегодня с утра без кофе. Бегом бежала. Да? Да, Ди? Ой, мы тут поговорили с вами. Смотрите, как все запотело. Пришла выпить свою утреннюю, но она уже не утренняя, она уже дневная. Чашечка кофе. Но я кофе пью раз в день, честно. Вот это вот молоко, которое растительное я купила с бананом, мне по вкусу напоминает как какие-то духи. Ну, в общем, мне не понравилось. Надо что-то другое брать. Вот с миндалем. Но с миндалем не было, когда я покупала. С миндалем хорошее. Что я хочу сказать. Сейчас включила компьютер, а там новости. Значит, по поводу нашего этого штормового ветра. В Киеве дерево упало на мужчину. Какая-то там металлическая конструкция сорвалась. В общем, короче говоря, там страшное дело, какой ветруган. Но я же говорю, что у нас тоже тут ветер. Я вам показывала, прямо вот с сосны ветки отваливается. Ну, не такие большие, чтобы прямо, ну, это все может быть, и дерево может упасть, и все что угодно. Поэтому как бы лучше никуда не...
Но тут еще другое. Только закипел мой чайник, я заливаю себе кофе, и у нас воздушная тревога. Воздушная тревога по всей Украине. Так что нет у нас покоя, нет покоя. Все настолько напряженка такая. Что вам сказать? Терпение нам и больше ничего. Только терпение. Зефирку взяла. Очень вкусный. Вот этот Жако очень вкусный зефир. Он дороже всех, правда. Но я его покупаю, я не помню. По-моему, последний раз я его покупала еще до войны в Харькове. И то далеко-далеко до войны. То есть, ну, редко-редко его покупаю. Ну, чего-то вот хочется, тем более, ну, здесь, не знаю. Сахар, конечно, тоже есть, но зефир не такой страшный, как вот эти вот эклерчики, шмекелерчики. Ой, хотя бы быстрее закончилась тревога. Я сегодня хотела пирожки сделать. Вытащила, я покупаю в ВТБ слоеное тесто готовое. Я вытащила один листик, сколько мне надо, и хочу сделать пирожки. Но когда тревога, ничего не хочется не делать, ничего. Я вам честно скажу, у меня даже как-то аж руки дрожат. Ну, нервничаю. Тяжело. Пью кофе, а Дэви орет, зовет меня. Так что надо сейчас идти, ублажать, вычесывать, гладить, лелеять. Вот как-то так. Подружка моя. Пришла с проверкой. Да, Дэви? Что-то там она смотрит, высматривает. Вчера хотела пойти челку подрезать, а мастера нет. А сегодня ветер. Не пойду. Может, завтра. Ну, прямо в глаза лезет. Я вот закалываю. Красиво, некрасиво. Тут уже такое дело. Главное, чтобы в глаза не лезло. Я терпеть не могу, когда волосы лезут в глаза. Терпеть не могу. Никогда не любила. Вот я знаю, девочки ходят, у них вот так вот челка прямо ниже бровей. Не знаю, мне все раздражает, когда дотрагивается, не могу, мне не нравится. Кофе уже допиваю. Не усядется никак. Ой, горе луковое. Такое стало толстенькое на зиму. Мне кажется, она была похудее. А сейчас прям такое ух. Кабанчик мой. Кабанчик. Все, кофе допила. Всем спасибо. Привыкла я так говорить. Когда покушаю, говорю всем спасибо. Хотя и сама готовлю, но все равно всем говорю спасибо. Так привыкла. Так у нас всегда в доме было. Все, дорогие мои. Пошла я заниматься хозяйством. Хотя сейчас нет, пойду новости еще посмотрю, куда там оно летит, потому что тревожно. А потом начну, наверное, пирожки делать.